Здравствуйте, я решила вам показать свою шиншилку Танюшку. Вот это милое создание, мое животное. Но оно такое вредное, так что, так что от меня убежало. Я ее еле споймала. Шиншилы залазят в такие дырки, там где их невозможно просто достать. И мне приходится использовать палку, чтобы выталкивать ее или поднимать ящик. Он у меня выдвигается, вот она залазит вот под эту тумбочку. Вот ее, кстати, клетка. Им нужны очень большие клетки. Но ни в коем случае их нельзя оставлять без присмотра, если она покрызет провода и может ударить током. И у вас может накрыться что-то и умрет еще и животное. Лучше всегда смотреть за ней, что я всегда и делаю. Видите, она сейчас очень обижена, потому что я ее наругала. Но си когда их ругаешь, сильно бить не надо, потому что у них очень нежное тело. И оно может, может повредить какие-то органы, если вы ударите ее очень-очень больно. Она издает звуки, пищит. Это очень как бы... Она издает свою боль этими звуками. Ну, не следует ее лучше так очень больно бить. Да, Танька. А ты не будешь больше убегать? Ну вот, я вас познакомила со своей шамшулькой Танюшкой. Ей 9 месяцев? Нет, уже, кстати, сегодня ей исполнилось 10 месяцев. Она у меня почти взрослая. Да, моя девочка. Ну, до скорых встреч.